Это самый классический камин из нашего ассортимента. Называется он Соната. Обратите внимание, какие у него плавные обводы, да? Крышка камина. Во-первых, обратите внимание, какая она толстая, солидная, да? Из нескольких ступенечек состоит красивых, да? Вот такие у него закругления. Вот эта часть идет закругление. Потом вот углы так вот сделаны, да? Невероятно здорово смотрится. Такой же у камина низ. Между низом и верхом, да? Колонна. Настоящая цельная колонна из массива дерева. Не половинка там, как часто бывает, приклеенная, да, сюда вот, а прям вот она там, если присмотреться, да, видите, там можно насквозь что-то увидеть, ну, с другой стороны, да. То есть настоящая толстая колонна. Вот такой вот замечательный камин Соната. Это самый маленький размер, который можно сделать. Давно мы хотели сделать, и вот наконец-таки дошли у нас руки. Раньше было размеры начинались от ширина, да, или там длина, другими словами. Были у нас варианты 1,60 м, 1,72 м и 2-метровый, по-моему, мы делали, там гигантский. И вот здесь 1,40 м. То есть относительно компактный камин, поэтому вот у кого размеры больше не позволяют, то вот обратите внимание, классический шикарный камин с колоннами, с плавными обводами. И не просто камин, а еще камин-бар. То есть у него здесь открываются такие маленькие дверки. Они не очень большие, да, потому что очень много места у камина съедают эти вот колонны, да. Но все равно что-то поставить можно там. Несколько бутылочек винца, бокальчики, ну, либо что-то другое. Вот так оно выглядит с открытыми дверцами. Толкнули, и плавненько дверка заезжает сама. Значит, в данном случае цвет у нас это натуральный дубовый шпон, покрыт эмалью слоновая кость. И в структуру дерева, обратите внимание, да, затерта золотая патина в прожилочке, да. Ну, а также, естественно, золото по всем канилюрам, фрезеровочкам вот этим вот, да, по низу, вот по периметру вот столешницы, да. Вот, а вы цвет можете заказать какой хотите, с патиной, без патины, со структурой дерева, без структуры дерева. Кто не знает, делаем мы камины сами, давно и хорошо делаем. Можем сделать вам любой вариант. Это у нас выставочный зал при производстве. Здесь у нас поступают заготовки. Мы собираем, проверяем. Скоро будет очень необычный обзор. Вернее, обзор на очень необычный камин. Еще один, да? Вот. Поэтому обращайтесь, сделаем вам любой вариант. Здесь у нас в данном камине устанавливается несколько очагов на выбор. Под видео будет описание, где вы можете перейти и там подробно все посмотреть, с какими топочками сколько стоит. Вот этот вот очаг самый недорогой, ну и соответственно и комплект самый недорогой. Очаг называется Phobos. Классический очаг с открытой топочкой, да, видите, вот у него дровник, так вот прям сюда немножко он выходит. Это прям такая чугуняка настоящая, не пластмасска, прям железка. Вот, декоративная такая вот висюлечка. Шикарный очаг. Есть звук потрескивания. Вот, заходите в описании, смотрите. Еще несколько вариантов очагов сюда предлагается. Там есть варианты подороже, с эффектом 3D. Но уже даже вот этот самый начальный вариант уже очень даже неплох. Прям очень неплох. А также, друзья, обращайте внимание на акции и скидки на нашем сайте. Возможно, и данный камин участвует в акциях и скидках. Да? Обязательно будет в правом верхнем углу соответствующая надпись. В любом случае, всем подписчикам нашего канала мы делаем скидку 10% в настоящее время. То есть даже если камин не в акциях и скидках, но подписчикам мы всегда скидочку сделаем. Поэтому подписывайтесь.
Звоните, пишите, все вам подскажем, привезем, ребята вам соберут, если вы в Москве и Московской области. Все проверите, пощупайте, если нравится, оплачивайте. Если вы из других регионов России, то отправка транспортной компанией. Тоже все хорошо, мы все довозим, упаковываем надежно. Стретч-пленку, 5-миллиметровый поролон, ставим в деревянный ящик. Все тоже прекрасно доезжает. Вот такой замечательный у нас камин. Спасибо за просмотр. Ждем ваши заказы. Всего доброго.